Только что. Родители в узкой, родители не узкой. Я откатил. Бля, Я маме я тоже покажу. откатил. Ну поплачь. Маме своей? Не Мама надо, там не не надо. плакала, слышь ты, Я дауна, пошутил. блин. Все, Я откатил? Нет, все, чел, все. Всё, не надо. Ну, правда, извини, не хочу. Нет, все. Ну, не надо. Маме, Сейчас это на YouTube выложу. не надо, маме. Она Не просмотры надо соберет. YouTube. Не надо YouTube. Ты уж популярным ютубером, блогером, ты стримером, будущим актером. Порно. Знаешь с кем, знаешь с кем? А угадай. С твоей мамой. Нет, с твоей. Отцом. Нет, не надо. Ну реально, все, хватит. Заебал. Давай в боксы. Блин, реально он заебал храпеть, слышишь? А что мне его втащить? Я не Да. понимаю, что ты хочешь? Да, да. Бля, в натуре слышишь, какой его там. Не могу. Как собаку, знаешь, я тоже, мне когда собака храпит, я ей просто что-то ногой ёбну, и она перестанет храпеть. Тихо. Привет. Откат.